купались, не было никаких там. Да, ты что, не ты сидел? Такой красивый человек, людей, с которыми так легко можно общаться. Для меня это важно, с которым можно говорить. Плюс, хочу, чтобы ты был счастлив. С днем рождения тебя. Алена, Ален, ко мне на борт. Ой, а так вообще классно. Давай, на корабль. Меня уносит. Илюш, давай заходи. Мама, я буду. Половину года ковали. Я все залез. Я достаю. Илья! Илюш, ну-ка. Сын, а ты чё? Я нормально плаваю? Он прикалывается. Не знаю, походу нормально плавает. Ну, уже сам по себе. Ну, вообще я его учу. Где? А, вот она, Мила, не надо, я сейчас сама достану. Да, сейчас я достану, малыш. Кость. Что будет О, а ну нравится? Я люблю. Какая? Идите ешьте шашлык. Правда, он уже холодный? Нил белая лента, он поехал, да? И я нога. Не, он нога, да, нормально. Вот такая лента, все дело, Оставь мне круг, пожалуйста. Я не могу. Ты застряла. Все? Это мидии. Мидии так называются.